Привет! На этот раз я покажу вам технику плетения косы под названием водопад. Такое плетение пользуется в последнее время огромной популярностью. У вас волосы заплетены и в то же время они распущены. Такое плетение смотрится также очень красиво, если волос собран в хвост или заплетен в косу. Отделите сбоку прядь волос и поделите ее на две равные половинки. Эти пряди будут являться основой всего плетения. Положите одну прядь поверх другой, скрестив их. Теперь возьмите прядь сверху, поместите ее между двумя прядями и также скрестите эти пряди, положив одну прядь поверх другой. Затем возьмите следующую прядь сверху, поместите ее также между двумя прядями и скрестите пряди, положив одну прядь поверх другой. Берем следующую прядь сверху, фиксируем ее также между двумя нижними прядями и скрещиваем пряди, положив одну прядь поверх другой. Пряди, которые мы берем сверху, теперь хорошо зафиксированы между двумя прядками, свисая вниз. Поэтому и называется это плетение водопад, так как пряди как бы падают, свисают вниз. Берем опять прядь сверху, помещаем ее между двумя прядками, положив одну прядь поверх другой. Берем следующую прядь и также фиксируем ее между двумя прядями. Таким образом, мы продолжаем плетение, пока не дойдем до другого конца головы. Как вы видите, берется всегда прядка сверху и фиксируется просто между двумя нижними прядками. Когда вы доплели до другого конца головы, закрепите пряди тоненькой резиночкой для волос. Концы прядок можно оставить так, или их можно спрятать, закрепив невидимкой под плетением. Вот так выглядит наша коса-водопад на распущенных волосах. Также возможен и другой вариант прически. Можно волос просто собрать в хвост или заплести в косу. Тогда прическа выглядит вот так. На этом все. Спасибо за просмотр и до следующего раза. Пока!